телезрителям. Да. А я бы хотела вот своим пенсионерам пожелать здоровья, самого-самого наилучшего. Позитива и хорошего настроения. Главное проснуться. Да, и хорошего настроения. Доброе утро. Вы проснулись, вы расслаблены. Сейчас возьмите просто и потяните кончики ваших губ к ушам. Это поможет сделать утро гораздо добрее. Ребята, чтобы у вас все получалось, ребята и девушки, чтобы у вас все получалось, чтобы у вас было весь день спокойствие и были стабильные успехи во всем. Пожелать? На солнышко выходить дома, не сидеть, не унывать. Все. Быть счастливыми, радоваться погоде, последним теплым денечкам. Ну и красивым листочком. Всем хорошего дня, хорошего настроения, солнечного, погоды. Я желаю хорошего дня, позитивного настроения, чтобы он принес что-то хорошее, доброе и в жизнь личную, и в отношения с близкими. Наверное, все. Здоровья, веселого настроения. Всем здоровья, самое главное. Много солнечных дней, чтобы солнышко светило, и улыбок. Доброе утро. Хотелось бы пожелать в новом дне всем успехов, легкого дня, легкого пробуждения, хорошего настроения, веселого, пусть осеннего. Всего самого хорошего. Я очень люблю по утрам пить ромашковый чай с яблоком и корицей. Это потрясающе вкусно. Попробуйте, это сделает ваше утро еще ярче в такую холодную осень. Прям очень хорошо поднимает настроение. Идешь на учебу, на работу. Прям совершенно очень здорово. Другой, да? Да. Я пожелаю утром встать так, чтобы хотелось встать и бежать. Вот с таким настроением. Счастья, успехов, творчества побольше, позитива. Привет из Самары. Новосибирцам очень счастливые лица. Мы смотрим на тех, кто здесь живет. Нам кажется, что здесь люди достаточно счастливы, улыбающиеся, симпатичные люди. Доброе утро. Хочется пожелать вашему городу процветания. Нам он очень понравился, очень красивый, много хорошей архитектуры. В общем, мы желаем вам его держать в таком же состоянии, жителям, и как-то он... И для жителей, я думаю, привносит там оптимизм в настроение. Вот такая среда, атмосфера позитивная.